Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. С вами Женя. Вы на моем канале «Счастье в нас самих». И сегодня, так как и каждый день, совет на день. Ну, тут не карта дня, а 3 карты дня. И сейчас мы посмотрим, на что обратить внимание в четверг. И, как я всегда говорю, что делать, а чего, может быть, и избежать. Первое, что хочу сказать, в четверг будут волновать вас финансовые вопросы. И вы будете искать выход из каких-то ситуаций. Это может быть связано для тех, у кого бизнес, с выплатами. Для тех, кто работает, будете, может быть, не вовремя, может быть, это был день, когда должна была прийти определенная выплата, и по крайней мере, мы дальше посмотрим, по крайней мере, в первой половине дня этого не будет, и вы будете волноваться и переживать. Эта карта, вообще, 5 пентаклей, всегда говорит о волнениях, связанных с финансами, но при всем при этом, вот в этой колоде оно немножко по-другому, есть другая графика, а в других колодах всегда есть светящееся окошко, и это говорит о том, что выход есть, выход очевиден, вы просто сами по какой-то причине смотрите в другую сторону и не видите этого выхода. Тут еще, если говорить об отношениях, какие-то неполноценные отношения. Это для тех, у кого, первое, я могу сказать, произошли ссоры, или разрыв, или какие-то скандалы, будете переживать по этому поводу, вы будете переживать по этому поводу, но, опять же, эта карта говорит, что выход есть, и от того, как вы смотрите на ситуацию, знаете, как говорят даже иногда, если вы не можете изменить ситуацию на сегодняшний день, измените свое отношение к ситуации. И вот эта карта и то, что я вижу за ней, вот это точно то, что я могу вам сказать. Отпустите ситуацию, перестаньте внутри себя все это перемалывать и, соответственно, легче относитесь к тому, что происходит. Чем легче вы будете относиться к тому, что происходит, тем лучше и больше в вашу пользу разрешится ситуация. А ситуации будут, и я уже как бы сказала, с чем они связаны. Причин может быть очень много, но если вы будете держаться за ситуацию и нервничать и переживать, вы только усугубите свое внутреннее состояние и не найдете ответа. Хотя ответ рядом. Смотрим дальше. Да, действительно, опять я вижу, что эта ситуация вызвана именно вашими сомнениями, вашими страхами, тем, что ваши мысли все время крутились в ближайшем прошлом вокруг какого-то негатива. Как связано? Это же, говорю, тут я сказала, это может быть связано с работой, бизнесом, а также это может быть связано и с межличностными отношениями. Только изменив ваши мысли и изменив ваше отношение к ситуации, которая уже произошла, и смотрите, насильно менять ситуацию, опять же, чем вы хотите ее менять? Скандалом, раздражением, озлобленностью. Вы только притянете еще больше того, на чем вы будете концентрироваться. Поэтому изменить свое отношение к ситуации, это был бы самый лучший вариант, и сконцентрироваться на том результате, который вы хотите получить. Ведь вы же хотите разрешить ситуацию и разрешить ее в вашу пользу. Так вот, представляйте себе, что ситуация решилась в вашу пользу, и вы получили тот ответ, который вы хотите, вы получили тот результат, которого вы хотели. Но только именно убрав
фокус внимания от проблемы. Еще одну карту, как всегда. Ну и перестаньте бороться. Вот тут я сказала уже это до того. Перестаньте бороться с ситуацией, перестаньте бороться с людьми. Если это связано с другими людьми, вы простите, но если вы будете пытаться решить этот вопрос, ну, я не говорю силой, мы вообще не говорим об этом, мы сейчас говорим о том, каким образом даже вести диалог с людьми, от которых зависит решение вопроса. Если будете бороться, если будете пытаться скандалами, раздражением и злостью это делать, у вас ничего не получится. Вот день такой какой-то, вот я чувствую, что день какой-то борьбы у вас. А вот борьба больше, я вижу, с ветряными мельницами, а это значит, сами с собой будете бороться. Нужно вам это или нет, конечно, выбор только ваш.